Сержик, привет. Я опоздал? Нет, ты вовремя. Ой. Ну чё, будем кушать? Да, будем кушать. Киса. Ну-ка. Иди сюда. Ой, какая у тебя. Ух, какая кепочка. Почухонская. Да, почухонская. Сейчас. Ну что? Давай насыпай. Паровозик, да? Да, нам хватает паровозика всегда. Мама, паровозик. Сержик, хватит как ребенок разговаривать. Уже взрослый. Мама, я уже взрослый. Ой, паровозик какой классный. Мама, а в чем